либеральным человеком, но я не люблю Шикарных парах Аризоны, кафе «Кристалл». Но не могу не удивиться, как простой русский матрос задал мне стандартной ситуации правильный вопрос. Она сказала: would you like to take a little walk with me? А он не понял ни хрена. Я предложил ей прогуляться по молу до утра. Она сказала: окей, I like to be free. Пройдемся налегке. Он заглянул ей в глаза и сказал на иностранном языке: Росса, матроса, ага, йоби, йоби, окей, окей. Росса, матроса, ага, йоби, йоби, окей. Окей. Короче, дрысь перли себе чувствуя силой и укусила пак. Слияние двух культур происходило в общественных местах. Да, можно весы, что ли? Матроса.